В селе Тарханы Батыревского района отметили 137-ю годовщину со дня рождения основоположника чувашского профессионального изобразительного искусства Алексея Кокеля. Уже 10 лет на малой родине знаменитого художника проходят международные пленэры. Но, пожалуй, впервые свой подарок ко дню рождения именитого земляка подготовили ученики художественной школы. Они провели творческий конкурс. Негасимый огонь его творчества и сегодня зажигает сердца юных художников. Имя Алексея Кокеля, его творческая судьба для каждого, кто решил стать художником – настоящий пример служения искусству. Талант простого мальчика из чувашской глубинки высоко оценил Илья Репин. Усердие и труд привели мастера к вершинам мирового изобразительного искусства. Он оставил такой яркий, притягательный след, что к нему со всей России, Украины, Белоруссии, я думаю, со всего мира съезжаются. И Алексей Афанасьевич Кокель сегодня не только символ замечательного профессионального изобразительного искусства, но и прежде всего, наверное, это олицетворение тех черт неповторимых древнего чувашского народа. Более 100 работ представили на конкурс ученики детской художественной школы. Одна из номинаций – «Путешествие по родному краю». Искренне, самобытные и трогательные. Все полотна пронизаны любовью к малой родине. Уверены, что среди наших конкурсантов обязательно вырастут знаменитые художники, продолжатели дела Алексея Афанасьевича Кокеля. Художники надеются, что в будущем им удастся открыть в стенах музея-усадьбы настоящую картинную галерею современного искусства. В следующем году комплекс ждет реконструкция. Сейчас же здесь можно увидеть уникальные экспонаты, личные вещи художника, часть архива, парадный костюм и рабочий халат и, конечно же, инструменты – мольберты, краски, кисти, палитры. Вот это этюдник самого Алексея Афанасьевича Кокеля. Даже с замком, как интересно, все имеется, и палитры, и краски, правда, они, как видите, в таком состоянии. Мы их вывезли, конечно, с разрешения супруги Анны Афанасьевны. А в республике началась подготовка к очередной значимой дате. 105 лет назад Алексей Кокель написал дипломную работу в Чайной, за которую юный живописец был удостоен поездки в Италию. Считается, что именно с этого полотна берет свое начало чувашское профессиональное изобразительное искусство. Светлана Позднякова, Марина Корягина, Владимир Синдеев. Вести Чувашия.